Министр получает 6 тысяч гривен. Это нормально? Не, я получаю 3 800. Слушайте, 3 800. Правильно ли с точки зрения информационной безопасности страны подобные замыливания глаз для народа? Еще раз, я говорил про то, что когда мы створили министерство, у нас не будет автомобилей, у нас не будет зарплаты, все кошты, которые мы получаем, все керамистово дает на потребы АТО. Министерство информационной политики называют Минстец. Это для вас престижно или унизительно? Да ну, нет, мне это нравится. Скажите правду, мы проигрываем информационную войну России? Если мы зараз сейчас проигрывали, у нас не было бы такой большой поддержки в свете. За что лишь... вы можете ударить? За агрессивную поведенку. Сергей Пашинский считает, что в Украине нет свободы слова. У нас есть свобода лжи. И никто не несет за это ответственность. Вы тоже за уголовное оказание, за клевету? Не единственное, что у нас осталось после революции гидности, это свобода слова. Нужно ли во время войны вводить цензуру? Ні, тому що це не працює. Великий американський фантаст Роберт Шеклі як то сказав, саме обідне завжди той, хто говорить правду. Русські ефективно вру ще раз, якщо б вони ефективно працювали, в тому числі фазбежні структури, ми програвали б інформаційну війну і не було б. Такой консолидации световых э, э, лидеров и в целом світу за для перемоги Украины. В 2015 году коррупция в высших эшелонах власти уменьшилась? Нет. Назовите прямого конкурента вашего министерства в России. Путин. Здравствуй, Путин. Привет. Если бы вы сейчас увидели Путина, что бы вы ему сказали? Ну, что ему мудак. Путин увеличил бюджет на участие в международном информационном пространстве до 250 миллионов долларов. Бюджет вашего министерства 4 миллиона гривен. Стоит ли воевать, если силы не равны? Варто. Мы хотим победить в этой войне, значит, мы должны воевать, независимо от того, чем мы успешны, что нет. Мы просто, еще не будем это делать, Ваша самая яркая победа на фронте информационной войны? Після ну, свій час я був керівником управління інформаційної безпеки Нацгвардії. Я вважаю, що створення подібного управління це вже було перемогою. Руски поймуть, що їх замбірують? Ні, ніколи. Саме страшне в житті з депутатом для його жони. Ну, коли він перестає ходити ногами по землі, коли він відривається починає бути таким чиновником, їздити на членовозі і мати купу секретарів і водіїв. У вас таке було? Ні, я ж сказав, що у нас немає. У нас навіть посади водії немає.